Всем привет! Мальчишки и девчонки, вы с нами на нашем канале и наша рубрика «Рисуй вместе с нами». Сегодня предлагаем нарисовать костер. Для этого нам понадобится лист бумаги, располагаем его вертикально. Цветные карандаши, нам понадобится коричневый, оранжевый, красный, желтый и черный для контура, как всегда. Ну что, приступаем? Итак, рисуем костер. Сначала предлагаю нарисовать вот такое вот основание нашего пламени. Потом мы с ним продолжим, а пока мы нарисуем вот тут вот такие вот деревяшки, виднеющиеся для нашего костра. Рисуем вот так вот линии и такой кружочек полуовал. И посерединке можно, чтобы создать вот эту вот текстуру дерева, можем нарисовать вот таких вот завитушек. И такие палочки мы располагаем вот так вот, как костер мы с вами раскладываем, да? Вот так вот и добавляем на рисунок свой. И вот так вот на концах опять такой овал и опять завитушки. Можно просто такой спиральку нарисовать, а можно просто такие пару штрихов добавить. Теперь с этой стороны точно так же. Вот так вот. Можно вот. И теперь дальние, которые будут выглядывать, уже давайте еще сейчас с этой стороны добавим бревнышко. Вот так вот. Вот там так. И вот те, которые совсем виднеются, можно просто вот так вот. Без вот этого сруба, чтобы не видно было. Так. С бревнышками мы разобрались. Можно даже вот так. Теперь давайте возьмемся за наше пламя. Да? Костер на английском будет bonfire. Огонь просто fire. А мы с вами сейчас нарисуем пламя. Flame. Смотрите, мы нарисовали основание, вот такую вот дугу. И теперь языки пламени такие. Это уже на ваше усмотрение. Можете вот так добавлять. Вот как ветер дует, вот так вот костер и развивается, да? Нет какой-то у него определенной правильной формы, чтобы сказать, что вот так вот правильно, а тут уже неправильно. Вот так на ваше усмотрение. Пару завиточков. И теперь тут давайте еще внутри как бы такой создадим еще языки пламени. Так, тоже на ваше усмотрение вы его так развивайте. Вот, можно еще. Тут уже подключаете фантазию. Так, можно вот так вот несколько параллельных контуров. Видите, я на свое усмотрение эти штрихи создаю. Можно еще вот так пару штрихов добавить. Огонь, он же такой играет во все стороны. И можно еще вот здесь вот так вот несколько отлетающих искр добавить, да? Они все могут быть неправильной формы. Это уже на ваше усмотрение. Вот, смотрите, буквально пару минут, можно еще сюда какое-нибудь бревнышко добавить. Пару минут, и наш рисунок готов. Ну что, беремся разукрашивать? Итак, для этого берем, например, сначала коричневый brown pencil, коричневый карандаш, и разукрашиваем наши бревнышки. Коричневый brown. Коричневый карандаш, brown pencil. Вот так вот закрашиваем. Мы с вами нарисовали костер. Костер, bonfire, да? Пламя, flame. Просто огонь, если мы хотим сказать, то это будет fire. А еще от костра идет дым, да? Дым на английском будет smoke. Дым, smoke. Отлично. Закрашиваем и проговариваем слова.
Костер. Bonfire. Пламя. Flame. Огонь. Fire. Отлично. Excellent. Теперь давайте вот эти вот срубы, например, сделаем желтый. Может, у вас там бежевый есть. Вот я сейчас сделаю желтенькие. Желтый yellow. Может, у вас там светло-коричневый есть. Это уже попробуйте на свое усмотрение. А можно взять еще черный наш фломастер и вот так вот несколько вот таких штрихов нарисовать. Создать текстуру дерева, карашу дерева. Такая она неровная, не гладкая. Вот и мы так немножечко добавим этой текстуры на наш рисунок. Давайте попробуем и посмотрим. Получается отлично, мне нравится. I like it. Теперь беремся за наше пламя, flame. Берем сначала, допустим, красный карандаш. Или давайте возьмем, например, какой же взять? Давайте оранжевый. Оранжевый, оранж. И вот этот вот первый слой нашего огня закрасим оранжевым карандашом. Orange pencil. Так, рисуем и смотрим, что у нас получается. Ребята, обязательно присылайте нам свои рисунки. Мы из них создадим целую галерею. Это так здорово видеть, как вы учитесь вместе с нами рисовать, а кто-то пытается, экспериментирует, и у него получается, ну, прям настоящие шедевры. Поэтому обязательно присылайте. Мы их покажем у себя на страничке в Инстаграм, и все смогут ними полюбоваться. Теперь рисуем, аккуратненько закрашиваем не спеша. Давайте поговорим с вами. Вот, например, я рисую своим карандашом оранжевым, да? Я рисую, это мой карандаш, my pencil. А если это мы хотим сказать твой карандаш, your pencil, его карандаш, his pencil, ее карандаш, то мы скажем her pencil, да? Вот смотрите, пока говорили, уже оранжевым и зарисовали. Давайте теперь возьмем yellow pencil, желтый карандаш, и закрасим вот этот вот слой пламени. Желтый, yellow. Если мы хотим сказать, дай мне, пожалуйста, дай мне карандаш. Please, give me pencil. Пожалуйста, please, пожалуйста, please, дай мне, give me. И так можно попросить любую вещь, например, дай мне ручку, give me pen, дай мне чашку, give me cup. И теперь остался последний у нас слой огня. Давайте его сделаем красного цвета. Я взяла мой красный карандаш, my red pencil. И вот так вот закрашиваю огонь, fire. Огонь, fire. Так, зарисуем. И вот так, вот так, вот так. Готово. И давайте возьмем, например, еще желтый, yellow. И вот эти вот искры вот так вот закрасим, которые улетают от нашего огонька. И можно еще, например, там красным добавить. Вот так вот. Разлетаются во все стороны искры, да? Вот такой вот костер у нас получился. Отлично. Все. Наш костер готов. Давайте теперь напишем слово костер. Да? У нас осталось как раз отлично место. И берите карандаш, фломастер и повторяйте за мной. Первая буква К. О. С. Т.
Получилось слово костер. Если вам понравилось, ставьте лайки обязательно, пишите комментарии, подписывайтесь, кто не успел еще на наш канал. И до новых встреч, ребята. Пока!